Здравствуйте, дорогие друзья. Продолжаю. В принципе, уже и говорить-то особо не о чем. Уже что-то я буду вспоминать, буду записывать видео. Так, что я хотел сказать еще по поводу сна. Такие небольшие советики. Аппарат, когда вот вы дышите в аппарат с увлажнителем воздуха, да, сейчас идет лето, сейчас будет там сплиты включаться. И вот этот перепад температуры, когда в маске собирается, тут оно есть куда собираться, конденсат, конечно, просыпаешься, спать неприятно. Начинаешь трубку сушить там, и маску мыть, идти сушить. Все это довольно-таки неприятно, все это ночью. Бывает, пару часов проспишь, конденсат собирается, все, встаешь. Есть такая ерунда. Это минусы такие, побочки, оно не каждый раз, случается. У меня уже с десяток раз было, по осени. Чуть только газ притушишь, да, чуть прохладнее и начинается. Так вот, я вот совершенно недавно обнаружил, что у меня тумбочка небольшая, сейчас на стульчик переставил, ниже аппарат. Конденсат уже не так попадает, уже его не столько много. Уже как бы спишь. Я проснулся позавчера вечером, ночью, позавчера утром проснулся, в маске конденсат. Но он тут в маске, и я с ним спал, получается, что такая ерунда. Аппарат ниже стоял, и я понял, что то есть и с этим бороться. Можно, конечно, увлажнитель для него купить, но это все, подогрев шланга, не знаю, мне он не нужен уже, говорю, почти 2 года, и как-то нормально без него. Бывает, что вот конденсат, лучше, чтобы аппаратик ниже стоял, все, и тогда будет комфортно спать. И по поводу того, что сна, ложитесь сразу на бок так, по-любому на боку будете спать, потому что так, не знаю, может кому-то будет удобно, но и врачи советуют, что на бок. Я ложусь так, чтобы не на сердце давить, на правый бок. По ряду причин, там, после операции я больше года спал на правом боку. Мне с этой стороны дырок наделали. И сейчас засыпаю. И когда засыпаешь, просыпаешься, конечно, если где-то лег, встаешь, поясница, руки, ноги, все это затекает. Рука выворачивается вот так вот, прям в локте, в плече, потом болит несколько дней. То есть ложитесь сразу удобненько, чтобы вам ничего не мешало, чтобы с утра проснулся и вот этой вот ерундой не болеть. Еще хочу по поводу вот этой вот ерундовинки сказать. Вот этого, она мягенькая, здесь пластик, это вот она ходит, одевается легко, даже на голове неохота порой лежишь снимать, это ж встать надо. Я ее и клеил, одним клеем, в общем, пробовал и ПВА всякие, и суперклеи, и супер-клеи, супергели. Ничего оно сюда не приклеивается. И потом дело в том, что клей-то высыхает, потом он запросто отсюда сдирается, следов не остается. На шурупы, сами понимаете, садить я не стал. Просто к ней одел, аккуратненько, привыкаешь, ничего страшного. Конечно, у меня она раз 30-40 спадала. С утра встаешь, отметина здесь на лбу. Она довольно-таки легко тут ходит. Все, одел. И сразу так аккуратно, просто, как говорится, маску одел, потихонечку опустил, и будет она, ничего не будет. Под себя подтянуть эти, я, как показывал, клепочек наделал. Сюда запросто все отходит. Все, во сне ничего не отлепляется, ничего нигде. Я сразу сделал чуть подальше, затянул, получается, переставил эти клепочки. И сейчас хорошо. Надо подтянул, надо опустил. В маске, конечно, ложишься, сразу говорю, нос должен быть просто чистый. Потому что ложиться и, как говорится, там сморкаться в нем не получится. И небритость вся эта маска, если 3-4 дня еще ничего, у кого как. А так маска съезжает на волосах,
ничего никто не держит, хоть и вроде силикон должно там все это держать, ничего оно не держится. Маска съезжает. Тоже, что крайне неудобно, просыпаешься, естественно, начинает дуть, все это, ну, все это некомфортно, все это плохо. Оно встал-то одел, поправил, ну, я заставляю себя дальше спать в маске, потому что, ну, рекомендовано, ну, 4-5 часов спать, лучше 7-8, конечно. Ну, не знаю, у меня так не получается. Сейчас вот какие-то вот, ну, пошли, устаешь там, да, уже весна пошла у нас в Краснодаре, в Краснодарском крае, уже работаешь, все, сейчас вот там 4,5 сплю, там 4,44, 4,33, вот такие какие-то цифры попадают интересные. Все. Было вот 2,22, что это 2,12, что, ну, интересно так вот совпадение таких цифр. Ну, дело в том, что надо спать, это наши, те, кто дышит, те, кто уже с аппаратом. Это наша жизнь, и без него нам пока никак. Я уже к маске привык, уже без нее даже некомфортно спать, уже как-то засыпаешь и думаешь, вот бы маску одеть, потому что, ну, с ней скажу так, да, я 4-5 дней, я там то в гости, то на море ездили, да, уезжаешь на выходные, 3 суток я спал, 3 ночи спал. Без этого никаких проблем. Также высыпаешь, также себя чувствуешь, но вот уже 5-6 после моря приехал, думаю, ну, насколько меня хватит. Все, там, день-два уже чувствуешь, ага, пошла усталость, пошел. Там вырубания нет, засыпания уже нету, их уже нету вообще. Ну, просто вот потихонечку, как, больше устаешь. Вот это да. А так, ну, бывает, я там, ну, вот бывает, знаете, как раздражитель, маска надоела, все, отложил ее, не хочу с ней спать, и все. И ночь поспал, с утра встал нормально. Но это раз или два всего было такое. Все. Также после спиртного прихожу, ну, пошел, что, зубы почистил, как бы, дышишь через нос, особо проблем с этим нету тоже. Хотя рекомендуют, если выпил, тем более в ней спать, потому что мышцы горла ослабевают, и тогда храпишь больше. Храп я не храплю вообще, сплю в маске, сплю без проблем. Без маски, да, еще задержка дыхания идет, и храп идет. Но та задержка, которая есть у меня, когда я без маски сплю, она уже так не мешает. Уже я, ну, как говорится, уже нету такого рецидива. То есть без проблем. Так что, ну, выпил, пришел, ну, кто как. Я-то так-то не напиваюсь, там, выпили чуть-чуть и все. Все, маску одел, без проблем ложишься спать, с утра встаешь, отлично себя чувствуешь. Так что все, жене говорю, попробуй, все, она там то устает, то это. Я говорю, да попробуй поспать хотя бы ночку. Ну, видите, тут еще такая проблемка. Но это у меня уже там, ну, есть программки на аппарат. Я доктору отсылаю, он правит и присылает мне эту базу. Я вставляю флешку, ноутбук перекидываю на нее эту программку, то есть программа аппарат. Он мне ее поправил, я начинал с 6,5 спать и поднял потом уже 8,5. Ну, от этих миллиметров водяного столба давления. Все, мне этого хватает. И раньше у меня аппарат, я вот когда дышу, просыпаешься, да, там себе установки давал, чтобы не сразу маску снять, а посмотреть. Я смотрел, у меня максимально поднимает до 20, ну, блин, давление, до 20 атмосфер, да, скажем так, понятно, что там не 20 атмосфер, 20 миллиметров этих. То сейчас 12, ну, так вот, 14 там прыгает. Ага, она сама прыгает. Пока не снимешь маску, оно, ну, как, я снимаю, или отсюда она же одевается так пластмассово, снял, оно пошипел, тогда уже маску отстегнул, снял. Так вот, что хочу сказать, ну, видимо, уже насыщение идет, и мне уже столько не требуется. То есть, действительно, это все работает, действительно, это помогает, и помогает очень хорошо. В любом случае, я жив, чувствую себя очень прекрасно. Все, так что это действенно. Так что такие дела. Будут вопросы, задавайте. Смотрю, видео не очень идет, не интересно никому. Ну что ж, придет время.
будете искать, будете все. Ну, а я, если кому-то помог, то я очень рад. Значит, не зря я тут мучаюсь, переживаю, сижу. Все, сейчас пойду загружать. Это опять тоже не 1 час. Ну, ничего страшного. Помогать надо друг дружке. Все. Ну, всем добра, всем мира, самое главное. Следите за друг дружкой. До свидания.